Всем теплый привет. На ремонте вот такая леновка в таком состоянии. Кстати, оно пришло ко мне по почте с проблемой: не включается, не заряжается. Да, вы правы. Телефон ко мне пришел вот в таком состоянии. Хозяин еще здесь поставил гнездо зарядки и потребовал, чтобы вместо оригинальной гнезда зарядки было припаяно именно этот. Ну ладно, начнем ремонт. Итак, после обработки гнезда зарядки будем залуживать контакты нового гнезда и припаем на его законное место. Итак, друзья мои, я вот собрал, попробую сейчас показать. Не знаю, видно или нет, хватит освещения. Итак, что я сделал? Усилил места крепления. И так как контакты не достигали до платы, припаял с помощью перемычек. Еще раз повторяюсь, не знаю, почему хозяин захотел именно этот гнездо припаять здесь, так как у меня есть оригинальное гнездо на этот телефон. Но все сделано по его желанию. Сейчас соберу, посмотрим, есть еще какие причины, почему не включалось и не заряжалось. Итак, друзья, оказалось, что здесь глубокая разряда батарейки, поэтому оно не заряжается. Я с помощью ЛВП заряжаю, чтобы открыть контроллер батареи. Еще один нюанс: здесь порван шлейф кнопки. Значит, я здесь очистил шлейф, сейчас припаяю и посмотрим, что у нас получится. Итак, друзья мои, я закончил ремонт телефона. Что было здесь сделано? Тот гнездо, который прислал хозяин данного телефона, был бракован. Там внутри контакт плюсовой нету. Ну ладно, пошли дальше. Я поставил от себя здесь гнездо, включаю зарядку, а он не заряжается. Циклично перезагружается, и на экране появляется логотип от Lenovo. Ну, смотрю, я все думаю, почему. Я начал прозванивать, доходит для питания до батарейки. А оказалось, оно там тогда я подумал, что это может быть от коннектора батарейки. Может, там что-нибудь отнуло или сломалось. Смотрю под лупой, все нормально. От нервов уже сварил кофе. Сижу, пью, и вдруг додумался: давай под лупой посмотрю. От нервов заварил себе кофе и пью. От нервов заварил себе кофе, начал пить, и вдруг додумался: а давай я с иголкой пошевелю контакты батарейки. Ну, пошевелил контакт, он болтается. Распаял гнездо с перемычками, пропаял на место коннектора, и все, оно заряжается. Еще одна неисправность здесь была. Сейчас попробую приблизить. Как видно, здесь шлейф кнопок поврежден, я восстановил его. И все, оно нормально включается. Вот как мы видим, леновка ожила.
Сейчас попробуем включить. Хотя у него 4% заряда. Сейчас введем графический ключ. Ну все, как видим, система запускается. Все заряжается нормально. Осталось самое трудное, все это собрать. Сейчас за кадром соберу и покажу, что в итоге получилось. Итак, друзья мои, как видим, телефон уже собран. Функционирует нормально, работает нормально. На этом закончим ремонт и отдадим клиенту. Спасибо за просмотр. Если вам не сложно, ставьте лайки, поделитесь в соцсетях и комментируйте. Это поможет для продвижения канала. Огромное спасибо и удачи всем.